Проект изменений в Конституцию о децентрализации власти попадет в парламент на следующей неделе. Об этом заявил Петр Порошенко и добавил, что в обсуждении участвовали и представители Донбасса. Предложенные изменения в Конституцию критикуют Самопомич и Батьковщина. По их словам, президент получит слишком много полномочий. В частности, глава государства сможет останавливать решения органов местной власти, если они, по его мнению, угрожают суверенитету Украины. Я це сприймаю як свій варіант. По-перше, я поставлю під ним підпис. По-друге, він базується все-таки на тому варіанті, що був рік тому запропонований, але він краще, він досконаліше, він демократичніше, бо він пройшов це обговорення.